Ремонте бензопила Techman, начала греться, и вот здесь такая проблема, люфт. Будем смотреть. Смотрите, воздушный фильтр не прикручен, потому что здесь нет резьбы. И вот результат. Вся грязь идет в цилиндр. Ну, будем вскрывать поршневую, смотреть. Так, бензопилу специально не мою. Смотрите, вот грязь на поршне, износ из-за фильтра. Ну и причина, что она грелась, потому что поршень в задирах. То есть это последствия перегрева. Причину пока не знаю, буду еще разбирать карбюратор, смотреть. Ну, здесь хромированное напыление уже стерлось. Поршневая под замену. Так, здесь в коленвале незначительная выработка. Меняю новый сепаратор, и люфт становится вполне адекватным. Поршневая поменена.